Благодарю всех присутствующих за внимание и интерес к моим работам. Эти картины были на многих выставках в Национальном музее истории Украины, Музее Гитманства, Музее Кавалеридзе, в Киево-Печерской лавре, в музее декоративного искусства эти работы экспонировались между залами Марии Примаченко и Екатерины Белокур. Я этим очень горжусь, и директор музея подарила мне альбом Катерины Белокур, который остался на память у меня от этой выставки. В живописи у меня был некоторый перерыв, когда я занималась графикой и батиком, но сейчас эта выставка как бы знак того, что я возвращаюсь к живописи. Впереди у меня намечены две большие выставки. Меджибашский заповедник, там большой зал, будет более 40 работ. И Хмельницкий художественный музей осенью. А продолжение этой выставки вторая половина библиотеки имени Островского, там живопись и графика. Так что, кто интересуется моими работами, я приглашаю в библиотеку на выставку.